Ебливый Ford Focus с ебливой проблемой. Прочувствуйте. Итак, проблема у нас в ограничителе двери, который пошел по пизде. Поэтому резко, как понос, разбираем дверь. Убираем все пластмасски, откручиваем два болта и полностью снимаем обшивку. Далее нужно снять стекло и полностью вытащить механизм, но мы пойдем сложным путем, а именно высверлим заклепки на динамике. После чего выкручиваем три болта и вытаскиваем ограничитель на свет божий, где явно видно, что восстановлению он не подлежит. Можно было бы не париться, продать эту залупу и купить себе новый охуительный автомобиль на дроме, где огромный выбор по отличным ценам, но мы пока что придерживаем и попробуем отремонтировать, что есть. А именно берем новый ограничитель, устанавливаем его на место, высверливаем до конца заклепки, новыми охуительными заклепками заклепуевываем динамик и собираем дверь в обратном порядке. Ну а в конце, конечно же, наслаждаемся получившимся результатом.